Смотри, что у меня есть. У меня есть пачка. Ну какая? Биосма. Ну смотри, мой друг, что я нашел. Пачка какая-то из титука какой-то, наверное. Вот смотри. А Мелоди, приходи ко мне. Что ты хочешь? Показать тебе одну секретную. Маленькое черное море такое не существует, но большое количество что? Он потерял руку. Да, я потерял своими словечками. Я бы не обожался своими словечками, я уже потерял свою руку. Без риска. Ну, уже пойдем сюда. Большое, маленькое, то есть, как его называется, большое, маленькое море, это означает, что маленькое море китайского служи. Но служи начинается в 1991 году по 1996 году. И так они работают с своими деньгами. То есть, когда деньги подмываются, но не забывается, что деньги, они кончиваются. Ты уже поняла, Мелоди? Да! Так что, пошли. Маленькое большое море. Да, маленькое большое. Смотри, куда это идет? Все, у меня коробка. Привет. Мы собирались в отпуск пойти. А что вы делаете? Это использующий. Он уже идет. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Кино уже запускается. Свою лодку. Стой, осторожно. Раз, два, три. Мы умерли из-за глаза. Да, конечно. Не надо, прекрати это делать. Я ничего не делал. Оно загванулся только что. Ха-ха. Чего он идет? Мило текать! Текать. Время же такое. Время текать! Пока нас уже не обманывают. Лучше посмотрим, что там за вот эти. Хорошо. Меня забыли. Вау, какая-то в космосе идет какая-то вода. Вода. Такая вода себе глина попортила. Ага. Глину. Наверное, запускать свое предубеждение. Раньше, когда был 2006 год, нам рассказали, откуда эти вот странные маечки. И тогда начнем с первого. Отходы. Отходы означают, что вы отходите от моря и ничего не думаете. Второе, когда вы сгорелись, то не надо держать свои слова в руках. Вот так понятно. Хорошо? Иду. Что-то понятно. Я уже не готов. Я не готов, потому что попробовать в том море. Стой, не можно. Не-не-не-не-не-не-не. Не можно, конечно, пробовать. А если глотнуть? Не-не-не-не-не-не-не. Хах. Эй, утка, что? Нам уже черная дыра. Где черная дыра? Вот море. Я спешу. Кина, что ты делаешь? Закрыть. Не. Осторожно, не ошибись под этим красным. Время перетаскать. Стойте. Нужно попробовать море. Мне хвост тошнуть. Бай-бай-бай. А мы в океане. Все, уши уже испортилось. Я его выключил. Все, Кина, ты теперь наказан. Какие вкусные блинчики нам подготовили. Ну, заходите. Шеф Крабатах. Что вы хотите? Вкусняшки.
раньше, когда был 1977 год, ну, конечно же, забыли о 1970 год. Тогда набежаемся к раньше. 26-е апреля каждому мою дает себе организм. Второе и 3 декабря 2001 год. Начало такое не существует. Но когда раньше использовали эту воду, то вы должны ударнуть. А если это шутка, то ничего не сбывается. Ой, мы уже добавились. Пожалуйста. Птица карты. Может, не туда. Надо чуть-чуть потренироваться. Надо чуть-чуть потренироваться. Я спешу. Нам не повезло. На, теперь не повезло. Жаль. И сначала хороший жай начинается с плохими хорошими жаями. Но тогда в 1970 году освободили свои места. Но дальше, когда вышел 1991 год, то тогда выяснили конец. Смотрите далее. Биография зонтика на канале. Только идет с июля.